Приветствую вас, жители Суперземли, на связи Кайрон. Сегодня обсудим с вами сообщение о переносе следующего варбонда. Старт второй ежегодной благотворительной акции от Альянса Свободы. Итоги выбора большинства хеллдайверов из двух новых машин тактической разведки. И следующий этап кампании «Громовая перепись», а также другие наиболее интересные новости. Устраивайтесь поудобнее в своих адских капсулах, мы начинаем. Сегодня, 23 июня, мы все с вами ждали тизер нового варбонда в крайний обещанный срок, а именно в предпоследнюю неделю месяца. Но, как сообщает комьюнити-менеджер Митчемус, данная премиальная заслуга внезапно потребовала больше времени на подготовку. Поэтому разработчики решили повременить и убедиться, что по итогу релиз пройдет гладко. Новая дата выхода пока что неизвестна, но что радует, упоминания переноса на июль нет, так что, возможно, мы увидим анонс уже через пару дней, в этот четверг, 25 июня. Продолжая тему недавних нововведений, если вы столкнулись с режимом эпилепсии при активации терминала Суперземельского центра управления, вам придется перейти на 12-ю версию DirectX. Как сообщает один из сотрудников службы поддержки студии Arrowhead, другие пользователи также сообщали, что подобное может происходить при включенном DX11. К сожалению, Helldivers 2 официально не поддерживает DX11, поэтому это иногда может приводить к различным проблемам. Кроме того, возможно, данный терминал в будущем будет пополнен новой и полезной информацией, например, базой знаний по противникам прямо в игре. Но, как ответила комьюнити-менеджер Баскинатор, если это и произойдет, то далеко не в ближайшее время, так как даже брифинги и результаты прошлых главных приказов – это огромный объем информации. Также после обновления от 16 июня уже были найдены и подтверждены несколько новых багов, а именно некорректное отображение времени вызова стратегемного вооружения, хотя фактически оно не было изменено, и внезапные дыры в щите мехакостюма «Прорыв», через которые ушлые враги демократии могут повредить его руку, стреляя спереди. Также 23 июня стартовал новый благотворительный ивент от Альянса Свободы хеллдайверов и фонда Save the Children, который в общей сложности продлится 6 дней. Напомню, что в прошлом году в рамках подобной акции силами адских десантников было собрано более 120 тысяч долларов, которые были отправлены на лечение больных детей. Чтобы привлечь больше внимания к данному мероприятию, в этом году на аукционе будет выставлено еще больше редчайшего официального мерча, подписанного командой разработчиков, а все вырученные средства, как и ранее, в полном объеме пойдут на благотворительность. Если у вас есть желание поддержать данную инициативу и поучаствовать в торгах во имя благой цели, ссылку на главную страницу события я оставлю в описании к этому ролику. Продолжая тему технической части игры, сегодня были проведены плановые работы бэкэнда, и судя по истории изменения файлов игры на ПК-версии, кадевы из Nixes продолжают настройку функции античита Easy Anti-Cheat, ранее добавленного в неактивном состоянии. На это указывают схожие параметры бета-ключа и прочие метаданные. Однако на момент записи этого видео в игре до сих пор используется GameGuard. Что касается ситуации на фронтах и выполнения первой кампании Галактической войны, большинство хеллдайверов решило выбрать новый МТР снабжения с полным багажником припасов, дружно освободив планету Баскская, и запустить именно эту технику в массовое производство. Однако первый главный приказ из цепочки кампании мы провалили, потому как не успели вовремя освободить планету Сангис. Но это далеко не конец громовой переписи. Как поясняет комьюнити-менеджер Митчемус, первая короткая часть была посвящена тому, какая именно МТР вам достанется. Но у вас еще есть время, чтобы выиграть в целом. Вы разблокировали
или МТР-снабжения, чтобы она помогала вам в оставшейся части кампании, и она разблокируется навсегда по окончании кампании, если вы победите. Также отображение общего количества главных приказов в этой кампании забаговано, и на самом деле, чтобы навсегда разблокировать МТР-снабжение, нужно будет победить в 2 приказах из 3. Один из одного — это баг интерфейса. Должно отображаться один из 3. Это количество главных приказов в этой кампании. Если вы выигрываете большинство ГП в этой кампании, то открываете награду за кампанию. За выполнение ГП вы получаете заявленную награду. Здесь это медали, а награда за кампанию — это МТР, машина тактической разведки. Но хоть награда и будет всего одна из этих 2 машин, это не значит, что огнеметная МТР просто пропадет. Высока вероятность ее повторного появления в качестве бесплатного трофея в рамках иной кампании или любой другой игровой активности. Одновременно с началом галактической кампании с выбором МТР, сборище недожаренных морепродуктов атаковало сразу 2 наших планеты, а именно Карлию и Алараф. Что печально, мы гарантированно их потеряли, ведь спасительный двойной гамбит в этой ситуации невозможен, из-за того, что нападение ведется с планеты Гидробиус, которая в свою очередь расположена прямо в недоступной бездне. Однако переживать по поводу расширения этой мерзкой космической кляксы пока что не стоит. Даже после нашего поражения безмозглые массы при всем желании не смогут возвести экзошпили и спровоцировать возникновение экзобури, в отличие от подразделения конфискаторов, которое на этом специализируется. Тем более, что Карлия была оперативно возвращена под влияние Федерации Суперземли уже через день после потери. Несмотря на поражение в первом главном приказе кампании «Громовая перепись», у нас все еще остаются шансы на итоговый трофей в виде машины тактической разведки снабжения, если мы выполним 2 оставшиеся задачи от высшего командования. Неожиданное открытие Министерства науки о пойманных на планете Баскская неизбирателях и нужда в постройке крупного центра переработки тканей стали главным стимулом следующего этапа. Всему личному составу адских десантников приказано отправиться на удерживаемую автоматонами планету Блистика, дабы захватить там вражеские биопроцессоры, а также собрать 15 миллионов обычных образцов на планете Алараф, в данный момент захваченной неизбирателями. Сбор необходимого количества образцов на сегодняшний день уже закончен, а вот чтобы добраться до Блистики, нам сперва необходимо было освободить как минимум одну из 2 планет, связанных с ней, либо Ед-Приор и дополнительно автоматически занять класса, совершив окружение отрядами ВССЗ, или же Менторию с ее богатыми месторождениями полезных ископаемых, но большим сопротивлением противника и увеличенным здоровьем планеты. Большинство хеллдайверов, как обычно, не ищет легких путей и ринулось первее освобождать Менторию, проигнорировав выгодную возможность. Усугубило ситуацию появление легиона киборгов на Блистике, что в разы увеличило сопротивление противника и, соответственно, время на освобождение планеты. Однако времени еще достаточно. Не исключено, что мы успеем взять и главную цель этого приказа и вернуть класса под влияние Федерации. Далее мы, как всегда, переходим к актуальному личному приказу от командования и рубрике ваших комментариев под прошлым видео. Личный приказ на ближайшие сутки: уничтожить 400 любых представителей автоматонов. Пробил час нашей постоянной рубрики «Комментарии подписчиков» под прошлым видео. Первым стало сообщение от Максима. Было бы круто, чтобы в этом терминале еще бы записывали бестиарий врагов.
Как сообщил гендиректор студии Arrowhead Шамс Джорджани, это хоть и крутая, но трудозатратная фича не в приоритете разработки. Второй комментарий оставил D-. Уже заценил обнову. МТР с припасами — это really game changer. Новый биом осенний лес, ну прям глазик радуется. Среди этих двух машин однозначно по универсальности выбивается МТР снабжение, а огнеметная подходит для нанесения большого количества урона за счет мощнейшего огнемета крематорий. Завершает рубрику на сегодня Эль Кучер. Ну вот, Вокс теперь не босс качалки. За то, что эта сломанная ЖБЛ-колонка творила с водолазами на Киберстане, ее карма страдает до сих пор. Дорогие друзья, благодарю вас за поддержку этого видео. Не забывайте ставить свой эцкодесантный лайк и подписываться на канал и наш телеграм. На связи был Кайрон, до встречи в новых видео. Черт возьми, дайверы.